Дорогие любимые ветераны, с Днем Великой Победы! Это святой праздник для каждого из нас, живущих на этой земле. Спасибо вам огромное за ясное небо над головой, за мирное бремя, за возможность трудиться, совершать подвиги, добиваться успехов. От всей души желаю вам сибирского здоровья, счастья, радости. Поздравляю вас с победой. Той победой, которую именно вы ковали для нас, нынешнего поколения. Для тех будущих поколений, которые еще будут жить в нашей России и прославлять ее. Именно благодаря вам у нас есть возможность жить, учиться и расти дальше. Победа, достигнутая вами, вдохновляет нас на новые подвиги. Здоровья вам крепкого, счастья. А мы, в свою очередь, приложим все силы, чтобы вы гордились нами, нашими победами на спортивной арене. Спасибо вам большое за все. С праздником Победы! Ветеранам Великой Отечественной войны, ветеранам Центрального спортивного клуба армии, вечная слава и память героям! Хочу вас поблагодарить за ваши подвиги, за то, что вы сделали для будущего нашей страны, за мирное небо над головой. Выражаю огромную благодарность вам за этот подвиг. Желаю вам огромного счастья, большого здоровья и побольше внуков. В наших сердцах даже спустя многие годы останется чувство благодарности и гордости за них, за вас, дорогие ветераны. Ваш подвиг всегда будет примером для будущих поколений. Низкий вам поклон за то, что вы для нас сделали, за нашу жизнь, за нашу счастливую жизнь. Здоровья, благодати, мирного неба над головой. И пусть все войны, битвы, баталии происходят только на стадионах, на спортивных площадках. Поздравляю всех ветеранов Великой Отечественной войны с праздником Победы. Успехов, здоровья, удачи в жизни. И чтобы вы всегда были веселы, чтобы вы не переставали нас радовать своими улыбками. Здоровья, долгих лет жизни и как можно дольше жить и радовать себя, свою семью, своих родственников. С праздником вас! Желаю самое главное здоровья, мирного неба над головой и просто такого счастья, чтобы душа радовалась, чтобы не знали горя. Спасибо вам большое за то, что вы сделали. Дали нам возможность реализовать себя. Уважаемые ветераны, поздравляю вас с праздником Великой Победы. Спасибо вам за ваш подвиг. Желаю вам здоровья крепкого, благополучия, всего самого лучшего. Желаю вам здоровья, долголетия, большого жизненного счастья, чтобы ваши внуки, правнуки всегда радовали вас, чтобы вы могли гордиться ими, чтобы все у вас всегда было хорошо.